совсем стемнело. Госпожа, не приказать ли свечи засветить? Нет. Воздух ли прохладным стал? Или мне так холодно? Не приказать ли окна затворить? Нет. Душно мне. Эшреф, и наша кормилица подвергнуты допросу? Да, госпожа. Уж я докладывал об этом. Их не пытали? Правда ведь, визирь? Их не пытали? Нет, госпожа. И разве вы не так изволили приказывать? Скажи, уверен ты, что не пытали их? Конечно, госпожа. Но если б вашего покорного раба спросить... О, если бы тебя спросить, так были бы распяты оба, и головы их были бы давно отрублены. И по заслугам, пусть не они им помогли бежать, но маляра они ввели в гарем. Тебя спросить... И беглецы, как только схватят их... Их непременно схватят, госпожа. 400 всадников послал я. На все 4 стороны послал гонцов. Тебя спросить? Пожалуй, беглецов ты приказал бы к мулам привязать и разорвать. Нет. Было бы мало к мулам привязать пройдоху маляра и разорвать на части. Но тронуть даже волос с головы Ширин-Султан я не имею власти. А если б ты имел такую власть, что ж ты молчишь? Зачем ты лжешь, визирь? Ведь именно Ширин ты ненавидишь. И разве неизвестно это мне? Ты даже не ходил смотреть ни разу ее дворец. Не правда ли, визирь? Неужто смелости твоей не хватит, чтоб обнаружить ненависть свою? Ты враг, Ширин. Ну что ж не отвечаешь? Что ж ты молчишь? Вы правы, госпожа. Какой ты нехороший человек. Единственное, что могло бы сделать меня хорошим, отняла она. Я знаю, это красота моя. Но я сама пожертвовала ею. И не жалею. Слышишь ли, ничуть? Я отдала ее. И вот причина, что ты, визирь, единственный мужчина, который смеет мне в лицо взглянуть. Но и меня, визирь, ты ненавидишь. Ты враг и мне. Не человек, а волк. Вы сами волком сделали меня. Так знай, коль ты посмеешь беглецов хоть пальцем тронуть, тебе, визирь, и всадникам твоим придется плохо. Да, госпожа, священна ваша воля, и волос с головы не упадет у беглецов. Какой прекрасный вечер! Какой прекрасный вечер, Боже мой! Как мир прекрасен! Ты ведь знал об этом? О чем я знал? Что я его люблю. Я это знал. Но только ты один.
Никто другой не мог бы догадаться. Но разве вы не признавались, Шурин Султан, кормилице своей? Нет, никогда. Ни словом, ни намеком стыдилась я. Кормилица глупа, но как Ширин Султан не поняла, уверен я, что все ей было ясно. Она не знала. Если б даже знала, она бы все равно... Какой ты злой! Ты словно тот, что свистом будет змей. И у меня в груди живет змея. Она в глубинах сердца притаилась. Она, свернувшись, спит там. Нет, не спит. Из глубины вытягивает шею и воздух слушает. Не ангел я, визирь. Достаточно взглянуть в мое лицо, не ангел я. Мне тяжело. Нутро мое горит, ты это понимаешь? Ты говорил вчера, коль я не ошибаюсь, что в городе вновь вспыхнула болезнь? Да, госпожа, мор косит наш народ. Вот так же было в давние года, во времена, когда страною правил покойный ваш отец. И будет так... Пока арзенцы пьют такую воду. Но знаешь сам, что родники, железные горы в наш город подвести нельзя. Да, это невозможно. На горе такие камни, что работать там немыслимо. Там может поместиться один лишь человек. А гору прорубить одной киркой нельзя и за 100 лет. Еще во времена покойного султана многие над этим бились. Знаю я, визирь. Так гибнет наш народ и будет гибнуть. В фонтанах не вода, а сущий гной. Что ты сказал? Визирь, что ты сказал? В фонтанах не вода, а гной? Как странно. Ты помнишь, то же самое сказал мне тот человек. О, как был уродлив он, о, Господи! Как был он безобразен! Ты помнишь ли, он мне сказал, ты все же не будешь безобразнее меня, ты это помнишь? Помню, госпожа. Так почему ты не убил его тогда же, а попытался умертвить себя? Ты помнишь ли, что он тебе сказал? Любви не знаешь ты, ты любишь, как любят трусы. Любишь лишь себя. Не правда ли? Так тебе сказал в глаза он. Да, госпожа. Так разве это ложь? Нет, это правда. Но и ты любви не знаешь. Знаю. Чтобы спасти мою Ширин, мою единственную... Да, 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 сестру свою умеете любить вы, госпожа, как ни одна сестра на свете не любила свою сестру. И он так говорил, сказал он, ни одна сестра на свете не любит и не будет так любить. Да, но Верхада... Верхада? Вы не любите его. Молчи, ни слова больше.
чтоб спастись от муки и тоски моей, тогда мне в голову пришло убить себя. Но ничего не в силах был придумать в тот миг, когда был должен потерять все, что имел. Да, я любил как трус, но знай, и ты так любишь, дочь моя. Труслива ты настолько, что не можешь осмелиться вернуть себе все то, что потеряла ты. Ты свой покой оберегаешь так, что ты боишься, да-да-да-да, ты боишься раздавить того, кто отнял у тебя твое богатство. Молчи! Во имя Господа, молчи! Верхада ты не любишь, дочь моя. Не любишь так, как любишь ты Ширин. Ты отдала ей красоту свою. Скажи, а что Верхаду отдала ты? А что же я должна ему отдать? Любовь Ширин или голову ее? Дать голову ее? О, нет, ты можешь не делать столь кровавого подарка. Коль хочешь ты избавиться от муки, ты можешь попытаться, как и я, убить себя. А если нет? А если нет? Что ж ты молчишь? А если нет? А если нет, так можешь ты Ферхада на трон с собою рядом посадить. И бедный рисовальщик из Арзена, согретый блеском царства твоего, поверь мне, очень скоро позабудет свою Ширин. О чем ты говоришь? Но, госпожа, подумай же о теле своем. Оно так молодо, тебе ведь только 20 лет. И до сих пор прекрасней тела женского не сыщешь во всей стране. В своем ли ты уме? Безумный человек, что говоришь ты? Твоя Ширин поохает немного и скоро позабудет. Не забудет. Забудет. Разве можно позабыть Ферхада? Ты не любишь, дочь моя. Нет, госпожа, любовь вам незнакома. Мне холодно. Вели закрыть окно. Не приказать ли свечи засветить? Нет. Уходи. Хочу побыть одна. Стой! Пришли кормилицу ко мне. Эшрефа из темницы отпустите! Желание госпожи моей — закон. Тело мое... Телу моему только 20 лет. Ноги, грудь, живот мой, руки мои. Их могли бы ласкать большие смуглые руки твои, Ферхад. Ферхад, я хочу, чтобы ты взял меня за руки, спрятал голову на моей груди. Но не только тело мое кричит, задыхается, жаждет, сходит с ума голова моя, печаль моя, тоска моя. Как я муку такую терплю, как я ревную умереть. Убейте меня!
или я их убью. Ширин, голубка моя, я тебя убью. Фархад, Фархад, возлюбленный мой, я кровь твою пролью. Ширин, умирала, я ее спасла. Жалею ли я о том? Жалею ли? Нет. Если бы я была так же красива, Фархад, если б так же красиво теперь была, если б снова спасти была должна, Фархад, я бы снова ее спасла.